вас. Что за страву мы сегодня будем замовлять нашему кухарю? Я думаю, будет неплохо, если нам приготовят ризотто с белыми грибами. Мы будем использовать необычный рис, рис арбарио. Он растет в Италии, с большим содержанием крахмала, готовится в белом вине, такой слегка припущенный, и немножко шпината для декора, ну и в принципе шпинат, никогда, никогда им блюдо не испортишь, и обязательно Настоящие белые грибы. Без них никуда. Я очень люблю грибы. До нас идет Роман, это наш шеф-кухар. Вы сможете зараз ему рассказать свой оригинальный рецепт, после чего он будет вытворивать его четко за вашими вказівками. Здравствуйте. Здравствуйте. Что вы будете заказывать? Я хочу ризотто с белыми грибами, чтобы был рис арборио, припущенный в белом вине. Діана Дорожкіна народилася у Білорусі в родині військовослужбовців. Освіту здобула у Київському національному педагогічному університеті імені Драгоманова. Другою вищою став університет технологій та дизайну. У 2000-му Діана Дорожкіна стала володаркою гран-при міжнародного конкурсу модельєрів Хелеси Таліс Деламода, який проходив в Бельгії і була визнана кращим дизайнером світу. Вже наступного року Діана відкриває свій модний будинок колекції мо. Одного будинку Діани Дорошкіної отримали високу оцінку провідних експертів в світі моди. Російського тижня претапортер, тижня моди в Москві, Фейшн ТВ, а також Міжнародного фестивалю моди Київський подіум. Перший приз якого Діана отримала з рук самого по карабана. Прекрасний вибір. – Дякую. Все, ми вже заказали. Скажіть, будь ласка, чого саме цю справу ви обрали, де вперше її скоштували? В Італії. Я ездила с показом, у меня был э, показ э, меховых изделий. И мне тогда очень понравилось, я как-то так впечатлилась. И у меня э, теперь Италия ассоциируется не только со спагетти, но и с ризотто. Причем очень правильно. Вы сказали, что у вашей страви вы используете специальный рис, арбари. арбари. Да, что это за рис? Рис, который выращен в Италии, с большим э, содержанием крахмала. Сейчас мы будем готовить э, ризотто с белыми грибами. То есть это у нас э, классическое блюдо, классическое итальянское блюдо. То есть для начала мы обжарим на оливковом масле, слегка обжарим на оливковом масле рис. Рис в данном случае мы используем итальянский арборио, то есть это специальный рис для ризотто. Э, Который вот имеет такой он очень крахмальный, то есть э, в дальнейшем как бы консистенция его будет такая э, вяжущая, э, кашеобразная. То есть высыпаем его в оливковое масло. И слегка обжариваем. Здесь сложность этого блюда вся в том, что как бы его надо постоянно мешать. Блюдо на самом деле очень простое, но ну, надо ему уделять много внимания. То есть бульон, желательно добавлять бульон, что я делаю в данном случае. Надо добавлять по совсем по чуть-чуть и постоянно его вмешивать в сам рис. А, ну, я сегодня выбрал грибной бульон, так как у нас будет ризотто с белыми грибами. Если мы делаем, готовим вернее, ризотто там с овощами, можно использовать овощной бульон, можно куриный или же мясной для дания ему насыщенности. Ну и, соответственно, если с морепродуктами или же с рыбой будет ризотто, лучше использовать рыбный бульон. И одно такое уточнение очень важное. Бульон должен быть горячим. То есть мы не можем соединить как бы горячий рис с холодным бульоном. Вот таким вот методом мы его постоянно помешиваем. Если мы хотим сделать ризотто быстрее, есть в продаже даже такой рис, называется скотти. Вот, который как бы процесс приготовления ризотто, который в классическом виде составляет 25-30 минут это может ускорить нас на процентов 50. То есть, э, в данном случае вот рис коти, то есть, очень удобен там если мы хотим получить э, в домашних условиях очень быстро э, хорошее вкусное блюдо ризотто я живу это одно из самых главных блюд э, итальянской кулинарии которым как бы, итальянцы очень гордятся ну а мы в свою очередь пытаемся передать повторимые нотки этого блюда в нашем исполнении. Все составляющие, которые придадут вкус и аромат этого блюда, был вот в рецепте Дианы. Главное, чтобы у нас был бульон, который вот придаст насыщенности этому блюду. Вот, и мы получим действительно вкусное блюдо. Пока рис наш тушится, мы обжарим белые грибы. Як ви вирішили стати модельєром? Коли починали свою кар'єру? Та взагалі, як було на початку? Важко чи ні? Хтось допомагав? Ну, коли я була дитина, мені абсолютно я не заморачувалося, з ким я стану. Там, модельєром, не модельєром. Я росла, як всі советські діти. Папа був командиром дивізіону. Нас возили з бойової точки на грузовиках, коли особливо зимою холодно. А на грузовиках тебе везуть там, за много-много километров в школу, закутаны вот эти вот военные бушлаты. Мыслей о моде у куклах не было, так как это был военный дивизион, ракеты, ракетные установки. Но, ну, наверное, мне как девочке-мальчику хотелось очень играться в машинки. А потом со временем я поняла, что мне очень не нравится, то что э, в советский период времени в принципе был э, очень небольшой выбор одежды, и все были немножко как инкубаторские, очень одинаковые. И захотелось проявиться. Причем я начала это все с самой себя, то есть я подбирала для себя какую-то там необычную одежду, или же переделывала из готового, или же жертвовала мамиными платьями. В результате, когда я захотела поступать в художественный институт, мама мне не посоветовала, не порекомендовала, потому что она боялась, что все, что связано с художественной деятельностью, богема, может плохо повлиять на ее девочку. Поэтому я попала в педуниверситет, успешно его закончила и так и пошла по зову сердца, души и ума в университет технологии дизайна. Сколько вам было уроков, когда вы начали впервые шить? Я знаю, что в детстве в куклы я не играла точно. Поэтому на куклы я не шила, мне это было неинтересно. А практические навыки я начала применять тогда, когда мне захотелось самой что-то на себя эдакое одеть. Ну и, конечно, тогда маминые платья претерпевали некоторые изменения какая мама обрадуется увидеть свое платье в совершенно растерзанном состоянии. Ну, потом, конечно, за ночь можно было собрать что-то приличное, но вначале нужно было резать, резать, резать. Наверное, резать я очень люблю. Сегодня вас справедливо называют королевой корсетов. Когда выникло понимание, что вы должны создавать именно их, и где навчалась? Я поняла и посмотрела, какие ниши Свободные, чего не хватает? Вы же прекрасно понимаете, что э, каждая страна имеет свою ментальность. И в Украине любят хорошо покушать. Несмотря на то, что женщины изнуряют себя э, забегом на беговых дорожках, хочется моментальный эффект. А моментальный эффект можно получить только благодаря корсету. Взвесив все за и против, я возродила. Это на Украине, и это дало действительно потрясающий эффект и хорошие коммерческие результаты. Как воспринимают вас за кордоном, как воспринимают в России, Та, Чем чем отличаются за кордоном Наверное, российские показы ведь наших украинских? Мне очень комфортно показываться в России. Я могу сказать, почему вот у меня такие теплые отношения и с Россией, наверное, чуть-чуть с Беларуси. Родилась я в Беларуси, в школе училась в Москве. С Москвы я уже переехала с родителями в Киев, закончила последние классы поступила уже в свои университеты. За границей воспри... воспринимают как русскую, естественно, потому что у них несколько смазано понятие э, украинский дизайнер, русский дизайнер, э, по крайней мере, вот показы в Америке, то есть русская, русская, русская. И единственное, с чем я постоянно сталкивалась, им очень сложно произнести фамилия Дорожкина. Среди ваших клиентов очень много рок шоу-бизнесу публичные люди, вы бахлы? Когда человек приходит ко мне в салон, он, видимо, отключает звезду. Все нормальные, все хорошие, все умнички, все талантливые, каждый в своей области. И даже если человек не звезда шоу-бизнеса, с ним не менее приятно общаться. Ризотто с белыми грибами я также любим на страва Мадонны. Взагалі, она вважает, что грибы, особенно чай, сухих грибов,